Натуральный продукт, способный эффективно справляться с широким спектром бронхолегочных заболеваний. Главная его ценность – удивительный состав из трав и растений и прочих компонентов, которые прославились в веках своими лекарственными свойствами. Легендарное масло тмина, мята, выжатая в виде масла, кыст аль-хинди, хильба, имбирь, кунжут, оливковое масло. Этот уникальный по набору свойств сироп рекомендуется применять для безопасного лечения приступов бронхита, пневмонии, плеврите, орви, трахеите и фарингите. Лиминин также эффективен для понижения температуры, оказывает успокаивающий и общеукрепляющий эффект. Забота о вашем здоровье в каждой капле. Лечитесь без химии.